Ребята, всем привет, вы на моем канале. Я своим другом Матвеем, братом Вадимом. Вадим отошел в сосны. Мы идем пока что по дороге в таком лесу. Смешанный лес. Сосны, березы, липы, клены, черники. Вот много, но она закончилась. Вот кусты черники. Вот есть одна маленькая. Но она уже все. Друзья, вот Голубика. Черника. Со своей собакой Лаймой мы вышли. Но она побежала, она у нас охотничья. Она побежала искать, зверя. Кабана. Так, что еще? Собираемся, еще будем костер палить, собираемся. Безопасно. Собираемся сосиски пожарить. Безопасно. И посидеть в лесу, просто отдохнуть на природе. Ходим, нашли вот раз сыроежка, два, но мы их не собираем, что ими можно отравиться. И будем искать грибы. Если найдем, включимся. Лёшка, мы дошли свою Лёшку. Порхалка. Нет, это что? Поганка. Вот Лёшка, кабуда. Следы. Сейчас мы позовем нашу собаку Лайм. Ее звали. Она не приходит. Сейчас будем пистолеты на пистонах. Сейчас Лайму позовем. Подожди, надо сначала Лайму позвать. Вадим! И шли по лесу, решили свернуть. Нашли вот хорошую чернику, волчью ягоду. У нее тут много. Сладкое, вкусное, будем есть. Ребята, мы пришли вот на наш столик в лесу. Мы Вадима нашли, кричали, искали, вот костер распалили. Тут вчера были люди, знакомые наши. И мы решили, тут вода у нас осталась. Сейчас будем костер распаливать, нормально угли, и будем сосиски жарить. Лайму только не можем найти. Но она придет. Придет. Ребята, я уже надел. Сейчас вот жарим. Вадим будет жарить. Я буду перец нарезать. Вот у нас 3 сосиски, хлеб еще остался, каждому по 2. Так. Вот такой нож. Сейчас. Вот мы сосиски пожарили, вот и хлеб, перец. Тут сейчас будем кушать. Хавать. Жарим сосиски. Вторая партия. Уже вторая партия. Первые сели были очень вкусные. Ест. Переворачивай. Что подгорно. Что за хуйня? Что ты делаешь? Хорошо на природе, скажите. Да. Вот уже так поджарили. Переверни быстрее, нормально же? Переверни. Да, здесь еще не надо. Нет, с другой стороны и хватит. Переверни и хватит. Во! Само то. Да. Все, давай. Погнали. Зажигалку купил. Сейчас. Что ты робишь? Яйца хочется ставить. Вот собака наша пришла. О, я ей дал хлеб. Лайма. Тушим костер, уже собираемся уходить. Оставим это для себя. Тут еще 6 литров воды есть. Были? Не надо. Попробуй Все, только. потушили уже. Я тебе набор О, давай. какой дым. Давай. Вадим. Не надо, дебил!
Лайма! Вадим, убегаем! Первый пошел, второй. Да я поставим там, где съела. Ребята, мы уже выходим с леса, вот дорога. Вот Вадим. Всем пока. Ставьте лайк, если не нажал. У нас не получилось грибов найти, но мы на следующих выходных еще сходим. Всем пока.